Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав. Как избавиться от храпа при помощи упражнений? Храп вызывается нарушением тонуса мышц мягкого неба, после чего воздух при прохождении через дыхательные пути создает вибрации, что сопровождается характерным звуком. Лечение храпа может проводиться медикаментозно с помощью фармакологических препаратов или путем хирургического вмешательства. Также лечить храп можно в домашних условиях народными методами. При возникновении такого нарушения сна, как храп, необходимо в обязательном порядке обратиться к отоларингологу. Избавиться от храпа можно с помощью специальных упражнений, которые будут эффективны при несложном храпе. Примеры простых эффективных упражнений. Максимально, насколько возможно, выдвигаем язык вперед и стараемся удержать его в таком положении 2-3 секунды. Повторить это действие нужно 25 раз. Выполнять движение нижней челюстью вперед-назад, выполняя при этом сопротивление рукой. Повторить 15 раз. С открытым ртом сделать 15 круговых движений челюстью, сперва по часовой стрелке, а потом против нее. Выполняя эти простые упражнения таким комплексом 2 раза в день, вы сможете повысить тонус мышц носоглотки, тем самым избавив себя от храпа. Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав.